Бабины глазки, бабины глазки. Дядя так не подстрижет. На машине надо было косу спаять. Ай, мама. Чтобы здесь Все, давай, смотри, дядя. Да. Смотри, дядя. Тихо, в глаз не ткни. Один паяльник. Давай я тебе. Да завтра я что-нибудь орать будешь. Давай, иди ко мне. Так греет, одного Давай высыхает, игрушку. испаряется. Пока ногти постригешь, я А подержу. другой греет, ничего не может провод загреть. Давай. Мучился, На, мучился, забирай. плюнул, что Забирай. там. Мощный смайлик. Да? Я хочу играть. Плюнулся, выкинул. Отдай, пускай. Ну дай поиграть. На, забирай. Там не надо ничего держать. Ой, Нюня, маленький ребенок. Горячий насаживай. Сам говоришь, я большой, я большой. Ну-ка, ничего, сегодня спокойно подстригла. Тоже в детстве вообще орала, держали, блин, троем в станке. Вообще кричала всю время. Ты нормально давал. Да, он выпендривает. У меня голова заболела, да? У меня тоже что-то. Давай. Половина не стоит. Как там очень пахнет? И папе. Что, потерял? Вот еще один. Насколько? Ага. Что-то катится. Это книжки я высыпала несколько, чтобы уронила. Что потеряли? Шумок. Магнитик надо. Вкусно. Я велик. А вы магнит возьмите. Все, уже нашли. Папа уже нашел. И все. Да-да-да-да-да. Плющилась. Управлять. Вот этот ленту стянуть. Не знаю, ни кого. Ура, заработал. Ага. Заработал холодильник. Не Не работает. холодильник. А что это? Аппарат только заработал. Ага, Папин, который делает нам. О. держать это. Ням-ням. Ням-ням. Бери. Сень, ну руками бери. Баба. А ты ему маску сними тогда. Ты ему маску сними. У него тогда... Сень, сними ему маску, чтобы он кушал. У него же рот тут это... Никак. Его Клей зовут или как? Я уже забыла. Вроде бы Клей зовут. А, Эти стяжки. Ленточки, стяжки. какие ленточки? Ну, пластиковые стяжки Да. такие на трещотке. Скажи пенью. А, они стоят. Миньоны говорят пенью, пенью. В какие три.
Так, а где документы от него, от холодильника? Холодильника. Какие молоки. Не знаю, гляну, сколько туда газу надо заправлять. А не надо, все, нашел. Он нашел. Что там написано? 135 грамм. А, ну, вот теперь М? ну, у тебя компресс другой. Ну, Вот, Денишка. Да нет, все, не ушел. Папа. Папа. Ау, пить хочешь? Все курят, дайте. Я там открыл уже стайку. Так, не тяни. Ну вот, все ушли. А холодильник кто будет чинить? Так, 5,26. Это 260 получается, да, грамм? да, Нам на 135. 5, 130. Ну, сейчас 260, нам надо сейчас сделать 100. 130. Да. Ой, 135. Нет, 260 грамм минус 135 грамм. 170. Должно же быть 170. Тут бежать, потом заправляться. А что, или он не уменьшает? Нет, не мешает. Каждый раз так надо держать. А. Сейчас поставим. О, все. Прибавляет. Но он долго, когда повесил, ну, так, Z5, 120, получается. Ровно. Херня. Мало кинуть. 2 килограмм.